The laughter came из Ролетухим. Мам, она даже не спорила, молча собрала вещи и свалила. Смеялся Игорь, прижимая телефон плечом к уху и лениво развалившись на диване. Представляешь? Ни криков, ни истерики. Он даже откинул голову назад, наслаждаясь моментом. На другом конце провода его мать тихо хмыкнула, тем самым знакомым хмыканием, в котором всегда чувствовалось удовлетворение. «Я же говорила тебе, сынок», — произнесла она с легкой насмешкой. «Такие женщины долго не держатся. Слишком мягкие». Игорь усмехнулся. «Да уж. Я думал, будет сцена». А она просто собрала чемодан. «Значит, сама все поняла», — спокойно сказала мать. «И правильно сделала». Он довольно кивнул, хотя она не могла его видеть. В квартире было тихо. Непривычно тихо. Но Игорь старательно не обращал на это внимания. Он выключил телефон и бросил его на журнальный столик. Телевизор тихо бормотал новостями, но он даже не слушал. Внутри было странное чувство, будто что-то закончилось. Или освободилось. Он встал и прошелся по комнате. Все было на своих местах. Тот же диван. Тот же плед. Те же фотографии на стене. Только одно изменилось, не было Оли. Но Игорь быстро отмахнулся от этой мысли. «Да ладно», — пробормотал он сам себе. «Вернется. Такие, как она, всегда возвращаются». Он был в этом уверен. Но, если честно, вчерашний вечер все-таки вспоминался слишком ясно. Игорь вдруг остановился посреди комнаты. Перед глазами всплыло то самое мгновение. Кухня. Желтый свет лампы. И Оля, стоящая у стола. Она держала в руках телефон. И распечатанные листы. Он сразу понял, что это. Банковские выписки. «Игорь», — сказала она тогда тихо. Он сидел за столом и лениво листал новости. Она положила бумаги перед ним. «Это правда». Он взглянул на листы. Переводы. Много переводов. Каждый месяц. Один и тот же получатель. Его мать. Игорь тогда лишь вздохнул. Ну и что? Оля не двигалась. «Ты переводил деньги с нашего счета». «Да», — спокойно ответил он. Эти деньги были на квартиру. Он пожал плечами. «Значит, будут еще». Ее пальцы чуть дрогнули. Но голос остался тихим. «Игорь, это 3 года накоплений». Он почувствовал раздражение. «И что?» — резко сказал он. «Это моя мать». Оля опустила глаза на бумаге. В комнате стало тихо. Слишком тихо. Он ждал реакции. Но она не последовала. Оля просто стояла. Долго. И вдруг произнесла. «Почему ты мне не сказал?» Игорь фыркнул. «А что тут говорить?» Она подняла глаза. «Потому что это наши деньги». Он закатил глаза. «Оля, не начинай». Но она не начинала. Она лишь тихо спросила. «Сколько?» «Что?» «Сколько всего?» Он пожал плечами. «Не знаю». «Много». «Примерно». «Ну, может, пару миллионов». В ее глазах что-то едва заметно изменилось. Не злость. Не истерика. Что-то другое. Он тогда не смог понять, что именно. «Ты серьезно?» Тихо спросила она. Господи, он устало провел рукой по лицу. «Я просто помогал матери. У нее пенсия копеечная». 3 года. Повторила Оля. «Да». «Каждый месяц». «Да». «Из нашего счета». Он раздраженно вздохнул. «Да».
Она долго смотрела на него. Так долго, что ему стало неловко. Игорь вдруг почувствовал, что начинает злиться. «Что ты на меня так смотришь?» Она медленно выдохнула. «Просто пытаюсь понять». «Что понять? Как ты мог 3 года делать это за моей спиной?» «О боже!» Он откинулся на спинку стула. «Начинается». Но она не начала. Не закричала. Не заплакала. Она просто взяла бумаги. И тихо сказала: «Понятно». И ушла из кухни. Игорь тогда лишь усмехнулся. Ну все. Сейчас будет концерт. Он даже включил чайник. Но концерт не начался. Прошло 10 минут. Потом 20. Он уже собирался пойти проверить, чем она там занимается, когда услышал звук колес. Чемодан. Он нахмурился. И вышел в коридор. Оля стояла у шкафа. Рядом был ее чемодан. Она складывала вещи спокойно. Аккуратно. Как будто собиралась в обычную поездку. «Ты что делаешь?» — спросил он. Она подняла на него глаза. «Собираюсь». «Куда?» «Ухожу». Он рассмеялся. «Серьезно?» Она кивнула. «Да. Из-за этого». Он показал на кухню. Она немного подумала. «Нет». «А из-за чего?» Ее взгляд стал странно спокойным. «Из-за того, что ты даже не понимаешь, что сделал». Он фыркнул. «Господи, Оля, не драматизируй». Но она уже закрывала чемодан. Щелк. Замок защелкнулся тихо. Он вдруг почувствовал раздражение. «И долго ты собираешься играть в эту драму?» Она надела пальто. «Это не драма». «Тогда что?» Она посмотрела на него. И тихо сказала: «Это решение». Игорь закатил глаза. «Да, пожалуйста». Он прошел мимо нее обратно в комнату. Сел на диван. Взял телефон. Он ждал. Ждал, что она придет. Что начнет говорить. Что будет плакать. Но она не пришла. Через несколько минут он услышал звук двери. Щелчок замка. Он даже не повернулся. «Когда остынешь, возвращайся», — бросил он. Ответа не было. Дверь тихо закрылась. И все. Игорь тогда лишь фыркнул. Драма окончена. Он выключил свет на кухне и пошел спать. Но сейчас, вспоминая это, он вдруг почувствовал странную пустоту. Игорь медленно прошел на кухню. На столе стояла ее кружка. Та самая, с маленькой трещиной на ручке. Он машинально взял ее. Оля всегда пила чай из нее. Он поставил кружку обратно. Рядом лежала ее книга. Закладка все еще была на середине. Как будто она собиралась вернуться и дочитать. Игорь нахмурился. Ну, конечно, вернется. Он открыл холодильник. Там стояла ее любимая йогуртовая бутылка. Она не забрала половину своих вещей. Ни косметику. Ни книги. Ни половину одежды. Это означало только одно. Она ушла на время. Игорь снова почувствовал уверенность. Ну да, максимум пару дней. Он даже представил, как все будет. Она вернется. Сначала будет молчать. Потом начнет говорить. Потом плакать. Он вздохнет. Скажет: «Ладно, давай забудем». И все вернется на свои места. Как всегда. Он выключил свет и лег спать. Ночь прошла спокойно. Слишком спокойно. А утром, ровно в 8 часов, раздался стук в дверь.
Громкий. Четкий. Уверенный. Игорь поморщился и перевернулся на другой бок. Стук повторился. Он вздохнул и посмотрел на часы. 8 утра, пробормотал он. В голове сразу появилась мысль. Оля. Конечно. Она всегда забывала ключи. Он встал, накинул футболку и лениво пошел к двери. «Оля, у тебя же есть ключи», — пробормотал он. Стук снова раздался. Теперь еще громче. Он усмехнулся. «Ладно, ладно». Игорь открыл дверь. И уже собирался сказать привычным тоном. «Ну и где ты была всю ночь?» Но слова застряли у него в горле. Потому что на пороге стояла не Оля. Перед ним стояли трое. Женщина в строгом пальто. Мужчина с папкой. И еще один мужчина. В форме. Женщина внимательно посмотрела на него. «Доброе утро». Игорь моргнул. Доброе». Она открыла папку. И спокойно спросила. «Вы Игорь Смирнов?» Он почувствовал, как внутри вдруг возникло странное напряжение. «Да, а что?» Женщина посмотрела ему прямо в глаза. И произнесла слова, которые заставили его сердце неприятно сжаться. «Нам нужно поговорить о заявлении, которое вчера подала ваша супруга». «The words didn't make sense at first. They hung in there between term, heavy and strange, like something that didn't belong in a squared morning». «Нам нужно поговорить о заявлении, которое вчера подала ваша супруга». Игорь моргнул. Он все еще стоял в дверях, держась за ручку, словно это могло каким-то образом удержать реальность на прежнем месте. «О каком заявлении?» Наконец выдавил он. Женщина не изменила выражение лица. Она была спокойна. Слишком спокойна для разговора, который только что начался. «Можно войти?» Вежливо спросила она. Игорь автоматически сделал шаг назад. Он даже сам не понял, почему. Мужчина с папкой вошел первым. За ним мужчина в форме. Женщина закрыла за собой дверь. В квартире стало тесно. И странно тихо. Игорь вдруг остро почувствовал, как неряшливо выглядит квартира утром. Неразобранный диван. Чашка на столе. Тот самый шарф Оли на стуле. Шарф, который она почему-то не забрала. Он вдруг подумал об этом, и почему-то это показалось ему важным. Женщина прошла на кухню и положила папку на стол. «Спасибо». Мужчина в форме остался стоять у стены, молча наблюдая. Игорь нервно усмехнулся. «Может, кто-нибудь объяснит, что происходит?» Женщина открыла папку. Листы аккуратно шуршали. Каждый звук почему-то раздражал. «Меня зовут Анна Викторовна», — спокойно сказала она. «Я представитель нотариальной конторы. И вчера вечером ваша супруга подала заявление». Слово «супруга» вдруг прозвучало странно. Как будто Оля уже была кем-то посторонним. Игорь нахмурился. «На что заявление?» Женщина подняла глаза. «На раздел имущества». Он рассмеялся. Слишком громко. Слишком резко. «Подождите», он покачал головой. «Мы просто поссорились». Но женщина продолжила. «А также на проверку финансовых операций с совместного банковского счета». Его улыбка медленно исчезла. «Каких операций?» Мужчина с папкой перевернул страницу. «Переводов денежных средств третьему лицу». Игорь почувствовал, как внутри что-то неприятно сжалось. Он уже знал, о чем речь. Но все равно спросил. «Какому еще третьему лицу?» Женщина спокойно ответила. «Вашей матери». В комнате повисла тишина. Та самая тяжелая тишина, когда даже дыхание кажется слишком громким.
Игорь резко отодвинул стул и сел. Это бред. Мужчина с папкой поднял глаза. Возможно. Конечно, возможно. Раздраженно сказал Игорь. Это мои деньги. Женщина мягко покачала головой. Судя по банковским документам, нет. Он нахмурился. Что значит нет? Она повернула к нему один из листов. Цифры. Таблица. Дата. Сумма. Получатель. Игорь сразу узнал выписку. Ту самую, что Оля вчера держала в руках. Счет оформлен как совместный, спокойно объяснила женщина. Семейные накопления. Он сглотнул. И что? Мужчина с папкой продолжил. За последние 3 года с этого счета было переведено 4 миллиона 200 тысяч рублей. Число ударило сильнее, чем он ожидал. 4 миллиона. Когда он переводил деньги, это всегда казалось мелочью. 50 тысяч. 100 тысяч. Иногда больше. Но все вместе. Он тихо сказал. Это помощь матери. Женщина кивнула. Мы понимаем. Тогда в чем проблема? Она посмотрела на него внимательно. Проблема в том, что ваша супруга утверждает, что не знала об этих переводах. Игорь резко поднял голову. Она знала. Но сразу же вспомнил. Кухня. Ее тихий голос. Игорь, это правда. Он тогда сказал. Ну и что? Женщина спокойно продолжила. В заявлении указано, что она обнаружила переводы вчера. Он провел рукой по лицу. Она все преувеличивает. Возможно, сказал мужчина в форме. Поэтому мы и проводим проверку. Игорь вдруг почувствовал раздражение. Проверку. Серьезно. Я что, преступник? Мужчина спокойно пожал плечами. Пока нет. Эти слова прозвучали неприятно. Слишком неприятно. Игорь вдруг почувствовал, как в груди поднимается тревога. Он резко спросил. Где она вообще? Женщина закрыла папку. У адвоката. Сердце Игоря неприятно кольнуло. У кого? У адвоката. Он тихо рассмеялся. Но смех получился пустым. Да ладно, она просто пугает. Женщина посмотрела на него долго. Вряд ли. Она достала еще один документ. Также вчера она сняла квартиру. Он медленно моргнул. Что? На год. Комната вдруг показалась холоднее. Она, что? И подала заявление на развод. Эти слова словно ударили по столу. Игорь резко встал. Развод. Но женщина не повышала голос. Да. Он начал ходить по кухне. Это смешно, бормотал он. Мы просто поссорились. Он остановился. Она вернется. Никто не ответил. Мужчина с папкой аккуратно сложил документы. На сегодня вопросов больше нет. Женщина направилась к двери. Мужчина в форме вышел последним. Дверь закрылась. Щелчок замка прозвучал громко. И квартира снова стала тихой. Игорь остался один. Он медленно опустился на стул. Смотрел на стол. На кружку. На шарф. Все было так же, как вчера. Но теперь все выглядело иначе. Он взял телефон. Набрал ее номер. Гудок. Еще один. Третий. Каждый гудок почему-то отдавался неприятным ударом внутри. Потом звонок оборвался. Она сбросила. Он нахмурился. Написал сообщение. «Оля, давай поговорим. Ты перегибаешь что-то». Телефон лежал на столе.
Минуту. 2. 5. Каждая секунда тянулась слишком долго. Наконец экран загорелся. Ответ. Всего одно сообщение. Мы поговорим в суде-то. Игорь долго смотрел на эти слова. Слишком холодные. Слишком чужие. Он быстро набрал другой номер. «Мама». Она ответила почти сразу. «Ну что, сынок?» Вернулась. Ее голос был бодрый. Уверенный. Как будто все было под контролем. Игорь сглотнул. «Мам, тут люди приходили». «Какие люди?» «Нотариус и полиция». На линии повисла пауза. «Что?» Оля подала заявление. Мать фыркнула. «Да брось. Пугает тебя». Он тихо сказал. «Мам, они сказали, что сумма переводов 4 миллиона». Пауза стала длиннее. «Ну и что?» «Они считают это мошенничеством». Мать резко ответила. «Бред. Это твои деньги». Он посмотрел на стол. На выписку. На слова, которые прочитал утром. Совместный счет. Он тихо сказал. «Мам, счет был общий». На другом конце наступила тишина. Та самая тишина, когда даже мать не знает, что сказать. «Ну», — наконец произнесла она. «И что теперь?» Игорь не ответил. Он смотрел на кухню. На вещи, которые Оля не забрала. И вдруг понял одну странную вещь. Вчера он думал, что она проиграла. Что она просто сбежала. Что она не выдержала. Но теперь картина складывалась иначе. Она не плакала. Не кричала. Не просила. Она просто собрала вещи. Ушла. Сняла квартиру. Нашла адвоката. Подала заявление. Игорь медленно выдохнул. Его мать снова спросила. «Игорь, ты меня слышишь?» Он тихо сказал. «Мам». «Что?» «Она не вернется». И только теперь он понял еще одну вещь. Когда Оля вчера уходила, ее голос был слишком спокойным. Слишком уверенным. Так не уходят люди, которые бегут. Так уходят люди, которые уже все решили. И впервые за все время Игорь почувствовал не раздражение. Не злость. А что-то другое. Похожее на страх. Потому что теперь впереди был не разговор на кухне. Не семейная ссора. Не примирение. Впереди был суд. И в этом суде Оля больше не была его женой. Она была его противником.